Короче, когда мучает кашель, есть наши народные старые средства. Короче, берем молоко коровье, греем его в микроволновке до такого теплого горячего состояния. Туда ложим кусок сливочного масла, немного соды и ложку меда. Кто-то еще йод добавляет, но я не рискну добавить йод, потому что я не псих. Я добавляла в детстве. Я нет. Кстати, очень вкусно. В общем, всю эту смесь мы перемешиваем хорошенечко, потому что это добро надо пить, оно помогает, очень хорошо помогает, короче, от кашля. Но когда температура, лучше его не пробовать. Да, мед что-то у нас плохо растаивает, но мы сейчас его размешаем. Честно говоря, что это вкус, это жесть. Жена утверждает, что ей вкусно. А с йодом очень вкусно, кстати. Особенно, когда болеешь, это кажется вкусным. Вот такая вот, смотри, мед не тает. Надо, наверное, молоко побольше греть. Угу. Греем молоко до более, почти горячего состояния. Молоко греть до горячего состояния, чтобы мед растаял. Потом дать ему остыть. Когда у нас только тогда начинать пить. Да, в общем. Пробуйте, у каждого свои. Помогает хорошо после первого же выпивания, отходить хорошо. У каждого просто свои пределы горячести. Угу. Поэтому пробуйте сами. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал, ставьте палец вверх и до новых публикаций. Пока. Всем пока. В общем, я чутка побольше подогрел и мед сразу растаял. Так что грейте побольше.